где ее носит? До Новой ночи остались считанные дни. У меня шуба не готова. Вот, в палате тоже. Так позвоните ей, сэр. О, точно. Чего тебе? Ты где? Время и дату видела? Да. 29 декабря, 4 часа вечера. Я пока что дома. Ну что, удовлетворила твое любопытство? Могу идти? Ох, Снежинка, внучка моя, ты же знаешь, что скоро Новый год. И мы должны его отпраздновать по традиции, а не как ты его встречала у Кощея. Дед, я когда родилась, не думала, что стану сиделкой. Я и так потратила на тебя все свои 17 лет. Дай мне хотя бы этот год провести, как все нормальные подростки. Как я без тебя? Мне нужна моя шуба, а она не стиранная. А кто мне будет подсказывать, куда свернуть? О, Господи, Боже мой. А шубу сдай в химчистку. А насчет дороги, навигация для кого придумана, а? Ну или в крайнем случае возьми с собой Снегиренка, а то он целыми днями на печи с Иванушкой в плойку играет. Все, дед, поки. Ну и что мне делать? А может, она права, и в этот раз возьмем Снегуренка, а в этом году девочке дадим отдохнуть, а то сбежит, как в прошлом году, с чертями. И где нам потом ее искать? Ох, ну ладно. Ну и где она? Не знаю, минут 20 уже как должна быть. Это не она? Да ну, вряд ли. Поехали, короче, без нее. Не, Кощей сказал, нельзя. Только со Снегуркой приезжать надо. Ну пошли к деду тогда. Пошли. Его. Пойдем. Дедушка, что-то хотел? Да, тебе 17 лет. Ты взрослый парень. И я решил обучить тебя, как будущего Деда Мороза. Первый Дед Мороз был мой пра-пра-пра-пра. Дедушка, а покороче можно? Ох, да. Ты вместо Снегурочки в этом году. Ну что, дед, где Снегурка твоя? Она не с вами? Как видишь, нет ее с нами. Я когда к деду шел, видел, как ее яга тащила. И ты молчал? А вы не спрашивали? Чего тебе надо, Кощей? Иди отсюда. У меня нет этой отмороженной. Ты думаешь, только у тебя по всему лесу глаза и уши? Нет, дорогуша. И что, ты думаешь, я тебе ее просто так отдам? Уж нет. А вот и старая. А ну-ка, верни-ка нам Снегурку, старушка. А, конечно. Вот вам они, Снегурочка. Уходите отсюда. Нет, дорогуша, мы тебе Снегурочку не отдадим. Давай нам нашу Снегурочку. В прошлом году все под твою дудку плясали, а я тоже хочу. Ты мне так косметику и не подарил. Хватит тебе лякать, старая, Снегурку гони. Я сделаю себя красавицей, если ты вернешь мне внучку. Ну ладно. Забирайте вашу Снегурочку, но сначала мы послушаем президента. Так. Пиши. Душевно поздравляю вас с наступающим 2016. Я сказал! Пойдем. Душевно поздравляю вас с наступающим 2021. Душевно поздравляю вас. Я попросил не ходить здесь. Душевно поздравляю вас с наступающим. Попросил тут не ходить. Hello, darkness, my old friend. Душевно поздравляю вас с наступающим 2021 годом, коровы. Кстати, корова — это не обращение. Пусть в старом году все невзгоды пройдут, и в новом 2021 году наступит радость, счастье, здоровье и благополучность.